Лариса Рубальская. Я не хочу быть старой бабкой. Мне это очень не пойдет. Ходить по рынку с сумкой-тачкой и раздвигать клюкой народ. Я не желаю просыпаться с рассветом раньше петухов и постоянно возмущаться, не помня половины слов. Я не хочу в пуховой шапке по поликлинике ходить, по коридору громко шаркать, рецепты пачками носить. Мне не к лицу вставные зубы, очки, местами борода и тонкие, как нитки, губы, что в них не держится еда. Носить коричневую юбку, платок и старое пальто, не понимать простую шутку, переспросив ее раз 100. Зачем мне треснувшие пятки, обвисший торс и седина, морщины, преющие складки, болезнь еще и не одна? Как удержаться от просмотра программы «Время» перед сном? Расстроиться из-за чего-то и долго не уснуть потом. Я не хочу быть старой бабкой. Я буду женщиной в годах. Здоровой, стильной, элегантной на лабутенах и в штанах. Хочу дожить до старости, стать бабушкой с прикидом и вызывать улыбку одним своим лишь видом. С полями в красной шапочке и желтеньких ботиночках, и чтоб чулки ажурные держались на резиночках. Хочу сережки, бабочки, очки на пол лица, с подружками на лавочке трепаться без конца. В театр, на премьеру, да чтобы в первый ряд, потом в кафе, но надо же отпраздновать наряд. Хочу делиться с внуками о том, что нынче в моде. Не про здоровье дряблое болтать, не о погоде. Закинув ногу на ногу, про секс смотреть кино. И чтоб никто не думал, что бабке все равно. Хочу стать клевой бабушкой, без палочки шагать, пилюли разноцветные ликером запивать. Мне б с внуками на танцах, на зависть старичкам, отплясывать чечеточку, дав волю каблучкам. И свечки задувая, в рождение сабантуй, услышать голос сверху: ты с цифрой не мухлюй. Хочу дожить до старости и быть в своем уме, и чтоб букетик ландышей хотелось по весне.